Я тебе специально привел. Шепа, ищи его, притормози! Поехали. Ёб твою мать. Ну-ка, окошечко может выйти. О, нифига. О, вот это сняли нормальную видюшечку мы. Ужас! Вот это. Вау. Вот это красота. Мы, наверное, записали. Ебать. Пулемет ты виноват.
товарищ. За ним гаишниками. Данный вот из-за такого пидораса. Понял? Твою мать, блять, а! Приехали. Скоро вернусь, Сергей Чернов. Пока. Всегда хорошие новости. Ни хрена. О, малорик. Молодец, давай ловись, ловись. Поймай. Заинтенсивно, о, мусоранин. Весело нахуй. Ну, есть, да. О, все. Ой, Валерий. Блин, Саня, я тебе перезвоню. Ё-моё.刚才没开始录，这刚开始录的。你哦呀，反正家那厉害啊，我真佩服他。真找死，我操他娘的！谁知道？行了行了，拿了飞大一点就行了。嗯，他一通招那个人家，我一下把他试试了就。走来了。听着到采访那时候哈，最慢的啥都是。他胆子真大，我操！一下把他试试了就，你告诉你的。打方向那么好倒，真是丑。在啥方向？